Ребята, у нас огромное количество дымоходов. Просто любого вообще. Нержавеющего. 0,5, 0,8 толщины. Нескольких фирм-производителей. Вот сегодня привезли, вот сейчас разбираем. Разводим по нашим магазинам даже. Вот развозим. Да-да-да, не успеваем просто. Берите, берите. Вот пойдем пройдем, покажем. Все это ждет только вас. Напрямую от производителя. Вот, пожалуйста. Все реально. Наш склад. Для печей, для котлов, для каминов, для чего угодно. Любые дымоходы. Вот. Фирма Везуи производство. Вот такой вот он идет. Вот так он поставляется. Вот труба нержавеющая 0,8, 120 в диаметре. Вот. Сэндвичи мы сейчас проходили. Вот, скажем, сэндвичи, дымоходы сэндвич фирмы Ferrum. Вот так они хранятся у нас на складе. Ну, небольшой сейчас беспорядок, потому что сезон, мы не успеваем просто отгружать. Вот так все это выглядит. Вот фирма Металлика тоже, вот сэндвичи. Сейчас покажу. О, тяжелые какие, хорошие, набивка у них хорошая. Вот они как запакованы. Вот внутренняя труба, набивка. Вот. Вот сейчас мы еще в нашем магазине. Короткая такая зарисовочка. Сейчас покажу вам цветные дымоходы, они тоже у нас в наличии. Вот дымоходы крашеные по РАЛ. Можно выполнить наружный участок, который выходит из кровли вдоль стены в цвет фасада. Пожалуйста, вот он в нескольких цветах. Может быть черный, белый, голубой, красный, какой угодно. Вот. Может быть дымоход из чугуна. Вот первые полметра очень хорошо выполнить, потому что вот стенка, видно какая она, 5 миллиметров толщиной. Все ждет вас.